Всем привет! Приближаются новогодние праздники, приближается Рождество, у всех хорошее праздничное настроение, повсюду в городах ярмарки, продают елки. А раз продают елки, значит должны продаваться и елочные игрушки. Вот нашла еще в одном из магазинов совсем небольшой отдел с елочными игрушками. Такие они оригинальные, красивые. Просто даже хочется посмотреть, приятно посмотреть. Здесь и радуга, и машины, и бургеры, и косметические наборы, и кружка с пивом. Скажите, настолько неординарные игрушки новогодние, но тем не менее все веселые, яркие. Даже есть унитаз. Рядом с котиком. А вот этот пончик, шоколадный пончик, да еще и с посыпкой. Динозавры, авокадо. Все, что хотите. Мопсы, ламы. Вот я сейчас, глядя на новогодние игрушки, на современные новогодние игрушки, он рыбы с какой прической красивые, а краб рядом. Вот бросая взгляд на эти игрушки современные. Вспоминаю свое детство. Это 60-70-е годы прошлого столетия. Какие у нас были игрушки? Это были в основном шары. Вот насколько я помню, шары большие, маленькие, правда, очень ярких тоже цветов. Это были сосульки, шишки, колокольчики. Обязательно верхушки были на каждую елочку всевозможные верхушки были, гирлянды. И не могу сказать, что очень много было игрушек с изображением животных, предметов каких-то. А здесь вот как раз именно на этой витрине преобладают елочные игрушки именно с животными, с овощами, с фруктами, с предметами. Но, м -м, вспоминая, опять же, вот свое детство, хочу сказать, хоть и небольшой был ассортимент елочных игрушек, но настолько они все были запоминающимися игрушками, что вот многие... Многие игрушки помню до сих пор. И скажу больше, в изюме у меня осталось две или три игрушки, которые я привезла из маминого дома. Это игрушки моего детства. Да, и они по-своему тоже красивые. Вот современные игрушки в маске новогодние. Всем желаю хорошего новогоднего настроения и приятных новогодних хлопок.